І ось розбиратися з пейджерами, так що ж це було, як довго готувалися, не тільки про це будемо з нашим експертом. У нас на зв'язку військовий експерт Ігаль Левін з Ізраїлю. пане Ігалю, мої вам вітання. Да, приветствую. Скажіть, будь ласка, от насправді є одне з видань: пише так: про те, що цю операцію з пейджерами, яку використали так проти бойовиків, Хезболи, могли е, спецслужби Ізраїлю готувати 15 років. Є інформація про два роки. От на вашу думку, насправді скільки подібна операція, спецоперація з пейджерами могла зайняти часу? І чи справді 15 років ще тому могли готуватися до подібного? Ну, я напомню, що Ізраїль не брав на себе відповідальності за цю операцію. То есть ему приписывают ему, массаду, ну, ну, да. приписывают в СМИ. Да, в СМИ. Но это очень важно, потому что, когда мы говорим о сроках, нужно понимать такую вещь, что информация, которая, вот, опять же, несется, опять же, нужно понимать, что никакая информация неофициальная. То есть та информация, которая несется о том, что полгода назад была подменена партия. Заменена партия, вот Пейтер централизованно использовала Хизбалла для своих нужд, для связи, как бы измер безопасности. Если вы э, заминировали пейджи или рации и за полгода до этого подменили эту партию, ну, вам не нужно 15 лет для этого. То есть все эти, э, из-за того, что нет официальной информации, э, СМИ должны как-то все-таки кормиться с чего-то, поэтому это все обрастается огромным количеством как бы, слухов, баек, додумок, каких-то э, опоры на источники эти анонимные и так далее. И так далее. Это может, может, быть два года, можно. может, быть 15 лет, тоже можно. Вот. Но просто подменить саму партию, для этого вам не нужно 15 лет. Пане Галі, як ви думаєте, як могло бути прораховано, щоб саме ці е, пейджери потрапили до тих, кому вони були адресовані, до бойовиків, до керівництва так Хезболи? От як можна було прорахувати, що саме ці пейджери в них опиняться, а не куплять, наприклад, просто цивільні в лимані? То не проти пейджери сьогодні. То тобто, сі пейджери селі направлені були і спользовані з спеціально Є парк, спеціально заказує сяка парка, спеціальна закуплена. Логистическими цепочками хизбалы при проверке э, их, э, их э, ну, руководства, которое отвечает за безопасность uh -huh. и так далее. Э, причем оно не просто закуплено после того, как руководство Хизбалы Хасан Насрала и э, другие узнали, что Израиль э, использует э, софт. Разработан несколько лет назад как раз для внедрения в телефоны. Но есть, например, программа Pegas, израильская разработана. Ее можно внедрить в любой смартфон, так чтобы слушать, включать камеру, наблюдать и так далее, без того, чтобы вы вообще об этом знали. То есть вы не узнаете, что программа была вам установлена. Вот. Узнав, секундочку, узнав, узнав это, была установка полностью перестать пользоваться смартфонами, телефонами и так далее, и перейти вот на связь из 90-х годов пейджер. Казалось бы, ну, пейджер, как можно взломать пейджер и так далее. То есть это не купленные пейджеры где-то, это, это именно парки для хизбалы. Uh -huh. А, ось отак. От. А на якому етапі, на вашу думку, могли закласти вибухівку? І це вже безпосередньо, коли вона потрапила на територію Лівана чи завдали, заздалегідь? Тому що в чому питання? Адже ж якось потрібно було перевозити, щоб ця вибухівка не вибухнула на, в період, коли переміщують пейджери. От як ви пропускаєте? Там річ іде на тисячах пейджера, тобто він поміна пакці. Ну, Ми ж розуміємо, що це не будемо скручувати буквально кожний пейджер. Угу. То есть у вас есть определенная партия, то есть вы просто там подменяете, включая серийные номера. Ну, вот. ну, Одна из версий гласит, что как раз это пейджеры тайванской фирмы, но которая дала там, вот, возможности их производить, лицензию на эти пейджеры, какой-то фирме из Венгрии. И вот как вот в Нью-Йорк Таймс об этом писали, опять же, это все на анонимные источники, это никакое неофициальное заявление, ну, да. ничего такого. Как писали в Нью Йорк Таймс, что Израиль как раз руководил этой фирмой, по сути, то есть по сути у Израиля они основные фирмы заказали эти пейджеры, ну не зная этого. Вот, и получается Израиль как бы продал пейджеры и изначально как раз рассчитанно на то, что что они могут взрываться в нужный момент, когда израиль это будет нужно. Якщо виходити з теорії, що закладено було вибухівку, невже коли купували пейджери, їх не перевіряли, не помітили, що там вибухівка і що це може рвонути? перевіряли. Ми вже від не знаємо, як, як це було реалізовано. Тобто, і, і, Є різні, багато способів по-разному замінірувати. Тобто, ми не знаємо. Це тобто, можна експертиза. Uh -huh. Вот, пока информации нет. Вот, и так или иначе, наверняка проверяли, наверняка все-таки через карты это проходило. Не просто так э, та сама Хизбала заявила, что это x потом этом заявляли, буквально в первый же день, когда были эти взрывы, что это самый большой провал именно их спецслужб, ну то есть Хизбалы. Uh -huh. Возможно, кстати, те кто, те, кто должны были проверять, они были, например, Израилем или кем-то другим перекуплены или подкуплены. Ну, это тоже не нужно отметать. То есть такие операции, они многоуровневые. Вам да? не нужно думать, что просто поставили взрывчатку и все. То есть это в том числе и внедренные ваши агенты, это в том числе подкупленные лисы и так далее. И так далее. Як могли при... тобто, ну ми знаємо, що Пейджер приймає повідомлення, так? І от на певному етапі він вибухає. Чому, коли раніше проходили повідомлення, не вибухав Пейджер. Тільки от конкретний момент, коли було От за рахунок, чого було проведено могло бути проведено в дії оцю вибухівку? на розстановку, що конкретний сигнал, вона отримує. Они получили сообщение якобы от руководства Хизбалы, то есть от своего руководства. Именно поэтому очень многие поднесли к лицу. Мы знаем, что сотни потеряли глаза и лица боевиков Хизбалы. Вот, ну и мы видим, что очень много ранений есть на лица. они поднесли к лицу, чтобы рассмотреть это сообщение вот, маленький экранчик, да, там как бы текстовое сообщение. Вот, поэтому тут просто специфическое, конкретное одно было сообщение для всех. Вот, поэтому вот, мы видим сотни людей, которые именно этот, боевиков Хизбалы, которые именно Ну, этим, ну, лица ну так ну просто повідомлення це просто повідомлення, але в цей момент це означає, що якось дистанційно просто пейджер тільки приймає, і з ним зв'язку ж в принципі немає. Тобто до нього приходить просто повідомлення. Це, це механізм, тобто конкретно ага. конкретний прийом, конкретного он, он і запускав. Тобто Другі сообщения немає, а це так. Да. Ну, це одна з версій, ніхто тобто, постоянно не знає, що там саме було зроблено. Скажіть, будь ласка, ну загинуло 12 насправді так, 17 числа, і дуже багато поранених. Чи це той результат, який можна було очікувати? Чи міг бути ще гіршим результат, а міг може бути і ще кращим результатом, як ви думаєте? Ну, опять же, гадкафейна буші, тому що у нас є цифра, що там около 4 тисяч до 5 тисяч називають ранених, і з них несколько тяжелоранені, жило і вже фізбала признала, що. Более 30-35, не менее 35 боевиков именно погибли от этого. Вот. Иран к себе увез до сотни боевиков на лечение. Это тоже Пока которые было видно, там в основном тоже травмы головы и глаз тех, кого Иран увез. Мы не знаем, какая стояла конечная цель, поэтому как бы, Махтаб сам по себе ну, ощутимый. Ну, тут нужно понимать, что сам Ливан и страна небольшая, это 5 миллионов населения. А Хизбалла это группировка, где без их мобилизационного ресурса, то есть это конкретные боевики, ну, есть ядро командиров, это там тысяча, две, три, ну, с боевиками там 10 тысяч, 20 тысяч, 30 тысяч. И если вы вот ты тысячи, вам удалось ранить, в той или иной степени, из них сотни тяжело, и, возможно, вот до сотни погибло, ну, по крайней мере, уже по полсотни вот, фактически признает Хизбалла, то да, это ощутимо беспрецедентный уровень. И нужно понять, что понятно, все подошло за два дня. На в первый день Петер взорвались, во второй день рации. Ну, просто навіть виходячи з цих цифр, яких ви назвали, так, для того, щоб ліквідувати таку кількість людей, очевидно, було б значно більше потрібно було часу, аніж це одномоментно, коли вибухнули пейджери, я ж правильно розумію. Угу. вот у вас в один момент вот, э, урона. Ну, Іначе треба було не знати, якби йде війна ввела текуща. Ну там как вони стріляють, обстрілюють Ізраїль, угу. а ми бомбімо їх. От, і... Такое количество боевиков, чтобы их ликвидировать, это занимает время. А здесь это все произошло буквально за, за мгновение. І, скажи, скажіть, будь ласка, тому що в Україні ми спостерігали і наступні дні, коли в Лівані не тільки пейджери вибухали, так? Вибухала електроніка і в машинах, і в скутерах. Ну, просто ноутбуки, навіть кухонні прилади. І була фотографія навіть мобільного телефону, який начебто вибухнув. Це теж була вибухівка. Чи все ж таки це пов'язано з батарейками вибухи? Ну, да, Посмотримо. Ну, точно зривалися У Раси була зривчатка. В комфорте компьютеры, микроволновки, и так далее. Это уже фантазии додумывали. Але фотографія була мобільного телефона. Я особисто бачила, один телефон, и кажуть, що в принципі це. Це фотографія 19-16 року, не актуальна. Это вброс був, да, с телефоном нет, рации точно да. Рація это був не вброс. рація дійсно взрывались, но тоже видео, дераться вот, на похоронній процесі одного з бойовиків. Вот, компьютеры взрывались и так далее, это уже байки, которые раскручены были. Вот. Ну, опять же, страх и глаза велики. Хизбала тогда построила установку, раздала всем своим боевикам, вот, избавиться от всех беспроводных устройств, тех или иных, кстати, возможно, до сих пор они. Ну, даже в Сирии, кстати, в Сирии, вот режим Асада тоже, там их силовые ведомства, там тоже была какая-то установка ограничить применение и использование беспроводных устройств. І Галю після цієї історії спецоперації з пейджерами, Ізраїль розпочав повітряну операцію так в самому Лівані. Скажіть, будь ласка, стоїть питання: чи може ось така операція так спровокувати якусь масштабну війну в регіоні? Чи все ж таки? І от яка кінцева мета цього, що розпочав зараз Ізраїль проти Хезболи? Израиль не начал. Эта интенсивность просто была повышена. Я напомню, что 8 октября, то есть на следующий день после атаки Хамаса, когда они устроили резню и убили гражданских, 8 октября подключилась Хизбалла из Ливана и начала обстреливать Израиль. Израиль начал отвечать. То есть еще с 8 октября прошлого года, почти год уже, вот, идет ограниченная война, потому что называется на военном языке, вот, между Хизбаллой, это прокси иранский, фактически экспедиционный корпус, такая небольшая армия Ирана в, в Ливане, ну, просто они вооружаются Ираном, обеспечиваются, ну, как ЛДНР были, например, в проксе, да, российские, вот, которые тоже обеспечивались, вооружались и так далее. Uh -huh. Вот. И Израилем, который отвечает, бомбит, уничтожает и так далее. Ну, как вот уже было сказано, конкретно эта операция с ААСами и Педжерами, она без прецедентов в плане своего масштаба. Что uh -huh. именно моментно было такое большое количество да, нанесенных удар. Вот то, что вот вы сказали, Израиль начал, это просто интенсивность выросла. То есть количество ударов выросло, использование авиации выросло. И причем удары авиации начались сразу после взрывов э, пейджеров, еще в первый день э, вот этой пейджерной атаки. И продолжались в течение ночи, потом продолжались на следующий день, когда взрывались рации, тоже продолжались. И продолжаются, уничтожены были, вот у вас, кстати, было озвучено, э, 100 пусковых установок, вот, э, где yeah. было тысячи направляют, вот, по Израилю, до этого было там, еще 30 уничтожено. Вот. Ну, наносится удар, продолжается. Я говорю, что и сегодня будут, и завтра, и ночью тоже будет удар. В Україні, коли подивилися на історію з пейджерами, яка була реалізована в Лівані, всі заговорили, чи практично говорити, щоб українські спецслужби подібну операцію провели стосовно росіян і їхніх мобільних телефонів. Як ви важаєте, уся історія, яка сталася в Лівані? Так вона наскільки практично може бути далі розвинута і кимось з інших спецслужб реалізована? Ну от зокрема українською російською українською військової розвідки в Рефії. Никогда не нужно ничего как, копировать. Но ну, тут что важно во этой операции? Не то, что взорвались пейджеры. Ну, не, не надо большого ума, чтобы заложить взрывчатку в мобильное устройство, в телефон, в пейджер, в смартфон, в рацию и так далее. Тем более, это уже было и такое делалось э, еще 10 лет назад, 20 лет назад, 30 лет назад. А, э, речь идет о масштабе, а масштаб подразумевает внедрение логистической цепочки. То есть по подмена партии. Uh -huh. а, можно ли использовать практику внедрения внутрь вот логистических цепочек врага, чтобы подменить что-то? Не обязательно взрывать пейджер. Российская армия не использует пейджер, вот, но чтобы что-то подменить, отравить, заменить, саботировать, да, это практика, вот, ну, правильная, верная. Это не изобретение, как бы здесь колеса. Вот Израилем, кое как бы использовались в походе веков, еще в средневековье тоже внедрялись в логистические цепочки, там, пароны враждующие, чтобы отравить запасы в звуке врага, например. Да, сегодня до разорвались, а когда-то это было, от, от, отравили запасы, например, и так далее. Но ведь суть одна и та же была — внедриться в стан врага для того, чтобы заменить like, эти логистические цепочки и самому саботировать какие-то процессы. Вот. И я думаю, что украинская ну, разведка показывает очень высший уровень как бы, пилотажа, очень крутые операции, наверняка они эти вещи все понимают, знают, Говорять, нам намі стовчиться у вас на ну, у вас у нас почула. Спасибі величезно вам і Галю за включення. Військовий експерт Ігаль Левін з Ізраїлю вмикався до нас і розбиралися з ми історією з пейджерами, так які одномоментно вибухнули, сталося нагадаю, це 17 вересня у Лівані.